Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект власний погляд. І в наступні 15 хвилин ми підіб'ємо підсумки роботи Верховної Ради шостого скликання разом із політологом Дмитром Видрієм. Вітаю вас, пане Дмитро! Вітаю, спасія, О... що пригласили знову. Отже, 4 грудня все-таки Верховна Рада знову збереться. Шосте скликання буде вже останній раз засідання, але вже зараз можемо говорити про результати. У вівторок був досить плідний день. Депутати працювали над різними законопроектами, що стосується референдуму, який за який не проголосували, і що стосується податку на валюту, все-таки що це зараз для Верховної Ради? Останні намагання ще себе проявити, чи все-таки кожен зараз намагається собі якийсь шматочок ласи прихопити з собою? Знаєте, я в последній дні по чому-то вспоминаю стару загадку, вона може бути непорядкоректна, але в тему в чому відліч англічан від євреїв. Англичане уходят не попрощавшись, а евреи прощаются, но не уходят. Так вот, мне кажется, наша Верховная Рада сегодня явно не в режиме английских лордов и английского парламента, английских традиций. Мне думается, что уже пора было бы торжественно попрощаться, обняться на прощание, пожелать друг другу хороших новогодних праздников, Рождества и разойтись. Потому что я не верю, что вот в этой суете пересдачи кабинетов, офисов можно принять какие-то нормальные законы. Все одни живут каникулами, другие живут эйфорией прихода в Верховную Раду. Идет вот пресловутая пересменка. Поэтому, наверное, надо было все-таки попрощаться красиво, Сп'ять міс і уйти. Ну, а навіть цей закон про референдум про референдум бют взагалі каже, що якщо от зараз за нього не проголосували, то це може призвести до перевороту в Україні, тому що тоді він якось був ухвалений не за регламентом і взагалі якісь проблеми. Наскільки зараз опозиція може вплинути на те, чи будуть голосувати знову ж, і взагалі як їх сприйматимуть? Я думаю, що Вряд ли этот закон о референдуме будет принят в уходящей Верховной Раде, потому что это закон слишком массивный, слишком значимый для того, чтобы его принимать в попыхах. Вообще закон о референдуме, мне кажется, это тот краеугольный камень, на котором можно было бы строить громадную политику, перспективную, стратегическую политику. По Конституции народ является источником власти, а у народа до, до сих пор нет главного инструмента воздействия на ситуацию, на общество, на свои условия. И вот референдум, на мой взгляд, является таким главным инструментом. Я бывал в странах, и, наверное, многие бывали в странах. Слава богу, все мы ездим, где любое значимое событие подвергается пробой референдума. Есть страны, где референдум проводят 100-150 раз в год. Это и местные референдумы, центральные референдумы. Вот я был когда-то на конференции научной в Швейцарии в Лакарно, и город был парализован, потому что проводили референдум, можно ли, нельзя пропускать автомобили транзитом через город. И решили, что нельзя пропускать, они должны объезжать или останавливаться около города. Потом был референдум, а можно ли, нельзя пропускать машины вообще через Швейцарию. И решили, что нельзя, они угу. портят экологию, поэтому машины ставили на поезд. И это принимает эти вещи не власть, которая там села три человека, там, премьер, президент решили, давайте там пускать или не пускать машины. Это принимают сами люди. Они же живут рядом с выхлопными газами, они живут рядом с дорогами, с шумом и так далее. А даже вот. ведь, если ухвалят этот закон про референдум, все-таки, насколько часто у нас возможно такое звернение до народу и насколько часто будут дослухаться? А это уже от нас с вами будет зависеть. И от журналистов. Журналисты должны будут объяснить, и политологи, то есть мы с вами, что это главный коренной исконный механизм воздействия людей на ситуацию. Поэтому хотите, чтобы жизнь менялась, включайтесь, голосуйте, там, инициируйте, там, сколько нужно, там, 3 миллиона подписей. Значит, если к вам будут приходить люди за подписями, не, не закрывайтесь двери на, на крючки и говорите, что да, конечно, я хочу участвовать в политике. Поэтому референдум это не только закон, это еще часть культуры. Он должен стать часть нашей бытовой культуры. И мы должны знать, что раз там, в месяц или раз в год наверняка мы поучаствуем в каком-то большом процессе и выскажем свой голос. Я много раз говорил, что Любой выбор – это духовный, интеллектуальный, даже физический рост человека. Когда человек думает, сделать не сделать, хорошо или плохо, он проделает громадную интеллектуальную работу. А референдум – это вот, пища для гражданского роста. Чем чаще граждане включаются в политику, тем, тем быстрее они растут как граждане. Угу. Поэтому а вот будет закон, будет гражданское Дмитрий общество. Дмитрий Игнатович, а наша Верховная Рада, не? скликание, она взросла сравнению с предыдущими и, в целом, в своем процессе работы? На ваш погляд. Есть такая подзабытая работа, по-моему, она называлась одного забытого классика. Два шага вперед, или шаг вперед, два шага назад. И, к сожалению, мне кажется, часто шестой созыв действовал по такому принципу. Шаг вперед, а потом два шага назад. Мне кажется, вот все брутальные вещи, которые происходили, которые обошли много раз земной шар на, на, в интернете на, на, на картинках. Я в какую страну не приезжаю, когда я говорю из Украины, мне показывают какой-нибудь там старый журнал, где на обложке какая-нибудь брутальная драка, где рвут друг друга свитера, душат галстуками, mm -hmm. там, бьют стульями. No, ну и на скоро достанет день, так само Поэтому mm -hmm. каждое квалифицированное качественное голосование – это, безусловно, шаг вперед. А каждая брутальная такая драка, душение друг друга – это, конечно, два шага назад. Чи можем мы сподеваться, что, в принципе, Верховная Рада сьомого скликання вже уже будет інакше, иначе, уже будет зваженіше, зваженнейше, політкоректно политкорректно, возможно, даже? Ну, к сожалению, нет. Я думаю, чудес не бывает. Политика – это производная прежде всего от культуры. От культуры общей и культуры специальной. Я практически всех, если не лично, то теперь, слава Богу, есть Фейсбук. По Фейсбуку в друзьях мы почти все. Почти всех знаю, кто заходит на сегодня Верховную Раду, и мне тяжело сказать, будут ли они культурные. Скорее, скорее всего, нет. Будут ли они подготовлены профессионально, скорее всего, нет. Тем более новые люди, которые приходят Даже, в даже в... новые, это условно, условно новые, потому что новые это те, которые были там, депутатами предыдущих созывов. Но все-таки есть те, кто еще не был. Там, а, их ну, не много, но они есть. Я прочитал тоже на Фейсбуке с удивлением. Пишет один из новых политиков. Я сейчас летел на конференцию в Венгрии увидел, что мы с, моей, с коллегой, с новым депутатом летим в Венгрию. И он пишет, наконец-то я лечу в Европу в качестве политика. Я сразу вспомнил там старую ситуацию, когда-то, будучи членом общества молодых ученых, пришел к Глушкову, гению, я думаю, самому главному украинскому научному гению. Он говорит, ты или вы кто? Я говорю, я ученый, молодой ученый. Он говорит, вам повезло, я только всего-навсего научный работник, а вы же ученый. Он говорит, я всего в мире знаю трех ученых. Так вот, я в мире знаю 10 политиков, те люди, которые реально создавали мировую политическую ауру, мировую политическую культуру, а тот человек, который вообще политикой никогда не занимался, и он уже, видите ли, едет в Европу в качестве политика. Поэтому меня пугает вот эта пыхатость новых политиков. Они еще не сделали вообще ни одного шага в политике, а уже увеличают себя вот таким громким термином. Поэтому я уверен, что жизнь их обтесает, а если не обтесает, вот это... Черезмірне не може авіамбіціозність, через мірне політичне чланство, то что я назвал пихатистю, крім прекрасне слово, не позволит им объективно оценить ситуацию. ситуацію зараз. Європа, зокрема, Франція, навіть вже говорить про результати виборів в Україні. Наскільки вони помічають такі деталі, як така амбіційність, як якісь там недопрацювання в Верховній Раді, загалом за шосте скликання, наскільки ми привернули увагу або навпаки? Ну, думаю, что внимание минимально, потому что все и не только люди, но и страны в какой-то степени эгоистичны. Они думают о своих интересах. Вот я упомянул, что был только что на конференции в Венгрии. И была большая конференция. Давно, кстати, не проходила конференции, Опять у венгерских друзей интерес к Украине. И был своего рода такой пусть не прорыв, но обновление, оживление этих отношений, была верификация, проверка того, что сделано за последние пять лет. Оказалось, что сделано было очень мало. Например, есть проблема ТИСы. ТИСа брутально загрязнена с двух сторон. Много раз пытались инициаторы, и я скромно к этому числу относился, собрать депутатов, может быть, провести, провести выездное заседание парламентов и Венгрии, и Украины на берегу ТИСы. Показать, что это когда-то священная река, когда-то чистейшая река. Я студентом пил воду из этой реки. Сейчас превратилась в грязную, вонючую, источную канаву, которая засорена опаснейшими ядохимикатами. Но выходит, у нас парламент не вырешил нормальных проблем? И, ну, вот, вот эти все, все вещи, можно перечислить громадное количество вещей, которые хотелось бы сделать, которые мог сделать парламент, но не сделал парламент. Поэтому, Пока парламент можно, ну парламент, мы громко его называем, я всегда говорю, что нам еще надо стать парламентом. Между Верховной Радой и парламентом громадная разница, не только по словам, но и по общей культуре. Пока это библиотека нереализованных возможностей. Вот как в какой-то библиотеке стоят непрочитанные томы или тома, так -то в нашем парламенте стоят тома нереализованных возможностей. Где мы сможем реализовать эти возможности? Власне возможно на всем мы ни В чем? В каких законах, в каких законопроектах, на ваш погляд? Трудно сказать, я, если бы я знал, наверное, угу. старался быть среди депутатов седьмого созыва, хотя у меня малейшего желания не было, поскольку, я повторяю, не связываю особых надежд, особых иллюзий. А шансы Е выправят? Ну, я сам? думаю, что есть несколько направлений базовых. Это геополитика, это транзиты, потому что это чуть ли не последний наш ресурс. Вот в некоторых странах есть рента ресурсная, а в Украине, может быть, самое главное ⁇ транзитная рента. Мы можем очень удачно продавать свое географическое и геоэкономическое положение. Поэтому я ожидаю прорывных законов, это прежде всего геополитики, наверное, в экологии, потому что мир стоит сейчас вот на таком хрупком балансе экологическом и надо очень внимательно к этому относиться. Я занимался когда-то проблемой киотского протокола, пытался чуть-чуть подвинуть эту проблему, когда я работал в РНБО, но парламент почему-то не проявлял никакого интереса mm -hmm. к экологическим проблемам. От геополітика, екологія, мені кажуть, це базове направлення. От нещодавно хотіли, а, хотіла Україна вийти з кіотського протоколу, і чим би це могло знаменуватися взагалі, ну, як казали екологи, де Україна, а де кіотський протокол? Ну, це, во-первых, був би бы колосальний скандал, тому що ми підписали ряд соглашень, а, во-вторых, ті ж колосальні упущені можливості. Но Украина одна из немногих стран, которая может продавать свои как бы, невыброшенные тонны СО2. Поэтому это колоссальный заработок, это колоссальный мировой бизнес. И выйти за то протоколы, это выйти из этого колоссального мирового бизнеса очень выгодно для Украины. Чи можем мы увійти з грудня, коли працю... почне працювати вже Верховна Рада знову ну, клубіння, увійти Там... в цей світовий контекст політики. Не ну, повторюється чудес не буває, тому вот есть, может быть 10 человек, я пока не буду называть их, за которыми я слежу, из которыми связываю надежду. Это люди, у которых есть из-за дур молодости и здоровые, а не больные амбиции. И, может быть, уже и специальная культура, потому что и есть опыт работы в местных советах на местном уровне. Вот, может быть, все-таки свежая кровь даст о себе знать. Шансов немного, потому что очень мало старой такой костной, рутинной крови. Но все-таки Єсть люди, з которыми я пока зв'язую надіжди, поспотом uh -huh. смогуть ли ані проявити себе. Ну зараз і ще йде формування комітетів. Все таки парламентарі якось вирішують між собою. Наскільки опозиція власне може відмовитися у форм... від формування комітетів і може на цьому виграти? Чи варто це робити? Чи ні? Я думаю, що опозиція сірно дадуть комітет. Дадут, догонят и еще дадут. Угу. Как раз, ну, комитет испытает свободы ну, слова. Я, я думаю, что это выгодная позиция оппозиции, извиняюсь за тавтологию, там, не участвовать. Поскольку власть худо-бедно понимает, что делить ответственность надо поровну между всеми. И поэтому, даже если оппозиция не будет хотеть там, занимать какие-то комитеты, наверное, настоятельно предложат и будут ссылаться на мировой опыт. Есть мировая практика, есть мировой опыт. По тому же мировому опыту такие комитеты, как Свобода Слова, всегда возглавляет оппозиция, потому что то, как не оппозиция заинтересована, чтобы критиковать власть, а для этого нужно Свобода Слова. Поэтому... Ну, хоть оппозиция, хоть и бюджетный комитет. Ну, есть, опять-таки, традиции. Я думаю, что все будет решаться по прецедентам, которые были в Украине, и по традициям, которые существуют в мире. А эти традиции уже настолько устоявшиеся, наработанные, я думаю, что выйти за их пределы будет очень тяжело. Ну, на самом деле, Верховную Раду 6-го скликания все пометили и выказали, что очень активно все боролись, даже физической силой. От, и 20 листопада тоже это было пометно. Насколько можно рассчитывать на спокойные отношения? Повторюсь, к сожалению, нельзя рассчитывать. Спокойно не будет. Может быть, будет спокойно до Нового года или даже до нашего Рождества, а потом начнется горячо, потому что много горячих голов в Верховной ради, много людей, которые больше работают физической массой, чем интеллектом, поэтому, наверное, эти люди будут работать так и дальше. Ну, все-таки будем чекать, будем ну, Мы всегда надеемся на лучшее. Mm -hmm. Я вам благодарю, что пришли. Спасибо. Нагадаю, гостем студии был политолог Дмитро Видрин. Залишайтеся с нами, адже мы робимо политику зрозумілою.